нас остров. Фоя, огонь такой на Пасху делают. Традиция здесь такая в Германии, да. Жечь Да, такой Домик? костер на Пасху. Костер какой большой, да, Домик? Это самый большой костер, который я в мире видел. Костер садится, либо своими шикарными спинами. Понравился остров Фоя? Да. Здоровый, да? Вон еще горит, сколько его. Когда ты подходишь близко, очень-очень жарко.